Всем привет! Сегодня я расскажу, как поменять воздушный фильтр на Subaru. Это очень просто, и вы удивитесь, почему вы за это платили деньги на сервисе. Итак, оригинальный фильтр за 1500, в принципе, ничем не отличается от фильтра за 200 рублей не оригинала. Главное, чтобы он был промасленный. Приступим. Отщелкиваем защелки. Поднимаем короб. Вытаскиваем старый фильтр. И вставляем новый. Попадаем в паз. Обязательно нужно попасть в пазы, чтобы нигде не было подсоса пыли и воздуха. Защелкиваем. Вот и все. Мы поменяли воздушный фильтр.